Октябрьский дождь стучит в квадрат оконный. Глухие залпы слышатся вдали. На улицах, пустых и очень темных, одни сторожевые патрули. Мерцает желтый слепенький фонарик. И сердце вдруг сжимается тоской, когда услышишь: пропуск ваш, товарищ. Как будто ты не здешний и чужой. Вот пропуск мой, пожалуйста, проверьте. Я здешняя, и этот город мой. У нас одно дыхание, дума, сердце. Я здешняя, товарищ постовой. Но я живу в квартире, где зимою чужая чья-то вымерла семья. Все, что кругом, накоплено не мною. Все не мое, как будто я не я. И точно на других широтах мира, за целых 2 квартала от меня, моя другая, прежняя квартира, без запаха жилого, без огня. Я редко прихожу туда, случайно. Войду и цепенею, не дыша. Еще не бывшей на земле печалью. Без слез, без слов терзается душа. Да, у печали этой нет названия. Не выплачешь, не выскажешь ее. И лишь фанерных ставенек стенанье негромкое похоже на нее. А на стекле полоски из бумаги, дождями покороблены желты, неведенье беспомощные знаки, зимы Варфоломеевской кресты. Недаром их весною отдирали те, кто в жилье случайно уцелел. И только в нежилых домах остались бумажные полоски на стекле. Моя квартира прежняя пуста. Ее окошки в траурных крестах. Да я ли здесь жила с тобой? Да я ли кормила здесь когда-то дочерей? Меняль глаза твои встречали у теплых, у клеенчатых дверей. Ты вскакивал, ты выбегал к порогу, чуть делались слышны мои шаги. Ты восклицал: пришла? Ну, слава Богу. А было тихо, не было войны. И странно, в дни обстрелов и бомбежек, когда свистела смерть на всех углах, ты ждал меня, ни капли не тревожась, как будто я погибнуть не могла, как будто я была заговоренной несокрушимой верностью твоей. И тот же взгляд, восторженный, влюбленный, меня встречал у дорогих дверей. Я все отдам, любовь и вдохновение, и славу,
щедро данную войной, за ту одну минуту возвращения к тебе под кров домашний, старый мой. Как будто я ослепла и оглохла. Не услыхать тебя, не увидать. Я слышу только дождь. Он бьется в стекла. И только дождь такой же, как тогда.